Привет, меня зовут Александр, и я расскажу вам о кромочном аккумуляторном фрезере Vortex CMM1835. Фрезер Vortex CMM1835 выполняет выборку паза, изготовление канавок, снятие фаски, вырезание неглубоких выемок по шаблону. Способен аккуратно обрабатывать детали, покрытые шпоном или ламинатом. Фрезер работает от литий-ионного аккумулятора, благодаря чему он будет очень мобильным. Число оборотов холостого хода у данного фрезера 30 тысяч оборотов в минуту. Это оптимальный показатель, самый востребованный, приемлем к любому виду материала. Прорезиненная рукоятка обеспечивает крепкий хват в процессе работы. Регулировка оборотов поможет подобрать оптимальный режим в зависимости от рабочей операции. Возможность подключения пылесоса позволяет держать рабочее место в чистоте и порядке. Выбор глубины обработки обеспечивает легкое проникновение вглубь заготовки или сквозь нее. Для предупреждения случайного включения и безопасности пользователя предусмотрена блокировка кнопки включения. Данная модель относится к электроинструменту, который работает на едином аккумуляторе. Обратите внимание, что аккумулятор в комплекте не идет. Кромочный аккумуляторный фрезер Vortex CMM1835 будет отличным помощником в столярной мастерской.